Марина вздохнула, разглядывая разбросанные по столу документы. Еще вчера ее кабинет в юридической фирме выглядел безупречно, а сегодня походил на поле боя. Виной всему была младшая сестра мужа с ее родичами, которые заехали на пару дней 3 недели назад. «Игорь, я больше не могу», — призналась она мужу, когда тот вернулся с работы. «Твоя сестра совсем обнаглела. Сегодня она взяла мою машину, не спросив, и поехала в салон красоты. А когда я позвонила, сказала, что думала, я не буду против». Игорь устало опустился в кресло. Он знал, что жена права. Его сестра Ольга всегда отличалась эгоизмом, но после развода с первым мужем и женитьбы на Валере ее поведение стало просто вызывающим. Они приехали из Новосибирска якобы для решения вопросов с наследством, но дело не двигалось с места. Все время находились более важные дела. «А что с нашей спальней?» — спросил Игорь, заметив, что дверь закрыта. Оленька сказала, что Кристине нужно готовиться к поступлению в институт. Ей нужна тишина. Мы теперь спим на диване в гостиной. Горько усмехнулась Марина. В этот момент в квартиру ворвалась 17-летняя племянница Кристина с подругами. Девушки громко смеялись, включили музыку и рассыпались по квартире, словно хозяйки. «Тётя Марин, можно мы пиццу закажем?» — небрежно бросила Кристина. «Только вы заплатите, у нас денег нет». «Кристина, мы только что сели ужинать», — начала была Марина, но девушка уже говорила по телефону с доставкой. Из большой комнаты вышла Ольга в дорогом халате, который явно принадлежал Марине. «Игорёк, привет!» — щебетала она. «Слушай, а не мог бы ты завтра с Валерой съездить на дачу к вашим родителям? Нужно кое-что забрать из сарая». «Оль, завтра суббота, у нас планы», — возразил Игорь. «Ну, подумаешь, планы. Мы же семья, должны помогать друг другу». Марина молча встала и ушла на кухню. Она чувствовала, как внутри все кипит от возмущения. Дома больше не было спокойствия. Гости вели себя как владельцы, а хозяева превратились в прислугу. На следующий день произошел инцидент, который переполнил чашу терпения. Кристина, играя с подругами в квартире, разбила антикварную вазу, которая досталась Марине от бабушки. Девушка лишь пожала плечами. «Ну извини, тёть, случайно получилось. Купишь новую». «Кристина, это семейная реликвия», — возмутилась Марина. «Подумаешь, старая ваза. Сейчас такую красоту делают», — равнодушно ответила племянница. Вечером Марина заперлась в ванной и заплакала. Она работала, не покладая рук, чтобы с мужем купить эту квартиру, обставить ее со вкусом, создать уютный дом. А теперь все это превратилось в проходной двор. Игорь нашел ее там и крепко обнял. «Я знаю, что делать», — тихо сказал он. «Доверься мне». На следующее утро, когда непрошенные гости еще спали, в квартиру позвонили. Марина открыла дверь и увидела пожилую женщину в строгом костюме с папкой документов. «Здравствуйте. Я Елена Петровна из службы социальной защиты», — представилась она. «К нам поступила информация о том, что в вашей квартире проживают люди без регистрации. Нам нужно провести проверку». «Простите, но какая проверка?» — растерялась Марина. «Не беспокойтесь, это обычная процедура. Нам нужно составить список всех проживающих и проверить их документы. По новому закону за нерегистрированных жильцов полагается штраф от 50 000 рублей». В это время из комнаты вышла заспанная Ольга в пижаме. «Что здесь происходит?» — недовольно спросила она. «Мадам, вы проживаете в данной квартире?» — строго спросила чиновница. «Предъявите документы о регистрации». «Какой регистрации? Мы в гостях у родственников». Согласно новому постановлению, нахождение в жилом помещении свыше 7 дней требует временной регистрации. Вы здесь находитесь уже 3 недели. Это серьезное нарушение. Ольга побледнела. Тут же появился ее муж и дочь. «Игорь, что происходит?» — испуганно спросила Ольга.
«Я же предупреждал, что могут быть проблемы», — развел руками Игорь. «Помнишь, я говорил о новых правилах? Штраф составляет 50 тысяч рублей с каждого незарегистрированного лица», — продолжала чиновница. «Плюс административная ответственность для собственников жилья. Если у вас нет возможности уплатить штраф немедленно, мы вынуждены будем обратиться в суд». «Но мы же не знали», — воскликнула Ольга. «Незнание закона не освобождает от ответственности. Однако, если вы освободите жилое помещение в течение суток, мы можем ограничиться предупреждением», — милостиво добавила женщина. Ольга с мужем принялись лихорадочно собирать вещи. Кристина, услышав о штрафе, заплакала и стала упрекать родителей в том, что они опозорили ее перед друзьями. «Игорь, ну помоги же!» — взмолилась сестра. «Где мы деньги на штраф возьмем?» «Оля, я же предупреждал, что нужно было сразу оформить документы», — печально покачал головой Игорь. «Но ты сказала, что это лишние хлопоты». К вечеру незваные гости собрали вещи и уехали. Чиновница попрощалась и тоже покинула квартиру. Когда за всеми закрылась дверь, Марина обняла мужа. «Откуда ты знал про этот закон?» — спросила она. «Да нет никакого закона», — рассмеялся Игорь. «Это моя коллега из театральной студии, Лен. Помнишь, я рассказывала про наши любительские спектакли? Она работает в администрации. Костюм служебный взяла на работе». «Ты гений!» — засмеялась Марина. «А я-то поверила и боялась, что нас оштрафуют». Пришлось пойти на хитрость. Обычными методами с Олей не справиться. Она привыкла, что ей все дозволено. А тут испугалась и сразу образумилась. Через неделю Ольга позвонила и извинилась за свое поведение. Она призналась, что не понимала, как сильно осложняла жизнь брату и его жене. «Мы привыкли жить как хотим, не думая о других», — говорила она. «Но когда нам пригрозили штрафом, я поняла, что могла вас подставить. Прости, Игорь». «Главное, что ты поняла», — ответил брат. «Мы всегда рады гостям, но гости должны помнить, что они гости». Марина слушала разговор и улыбалась. Урок вежливости пошел на пользу. Теперь Ольга звонила заранее, спрашивала разрешения и никогда не приезжала больше, чем на 2 дня. А Игорь рассказал эту историю в театральной студии, и она стала настоящим хитом. Коллеги просили Елену Петровну помочь и их семьям избавиться от слишком назойливых родственников. «Самое главное в этой истории», — говорила потом Марина подругам, «что мы не поссорились с семьей, а просто научили их уважать границы. Иногда небольшой спектакль может решить даже большие проблемы». Дорогие слушатели, каждый ваш лайк и комментарий мотивирует меня создавать новые истории. Давайте вместе сделаем этот канал еще интереснее. С любовью, Ева Рассказова.